Вітаємо всіх сьогодні. Ми представляємо вам кандидата в депутати Верховної Ради України по нашому 34-му виборчому округу Кришина Олега Юрійовича. Олег Юрійович, ми знаємо, що ви маєте безпосереднє відношення до заводу «Вольногірське скло. Що сьогодні можете сказати всім виборцям, щоб вони за вас проголосували? Я е, являюсь представником на наблюдательного совета предприятие, которое называется Вольногорское стекло. В связи с тем, что отсутствовал государственный военный заказ, предприятие остановилось, сотрудники практически все были уволены. И когда я первый раз приехал на это предприятие, по заводу бегали зайцы, росла трава, чеческий рост, стояли цеха без окон, без дверей, было украдено и унесено все, что можно было украсть и унести. Мы на этом предприятии на сегодняшний момент создали самое крупное предприятие стекольной отрасли Украины, на котором работает 2200 человек. Мы проинвестировали и создали на предприятии такой уровень технологий, который сегодня Которую нічим не отличается от подобних предприятий в Германии, во Франції і в других зарубежных странах. Сьогодні по об'єму производства це самое крупное з предприятий Украины. України. Ну, безумовно, це цікаво ваша розповідь, але ж люди можуть подумати, що ви по блату з бюджету отримали кошти і підняли завод. Це так чи по-перше, ми не отримали ни копейки бюджетних денег. Это первое. Второе. Никакой мы не дождались от государства не то, что помощи. Мы ничего, кроме помех, от государства не дождались. Мы просто делали это все на свой страх и риск. Делали, строили. Мы честно формулировали задачу людям. И я могу сказать, что то, что мы делали сегодня успешно работает и функционирует. Я говорю о том, что я знаю, умею и хочу приложить свою квалификацию для того, чтобы здесь у нас сделать что-то хорошее. Я, как-то так дивилась биографию так Шведенко. І побачила, що ви навіть нагородженим нагороджені, нагороджені почесним знаком горняцької слави десь в Узбекистані. А за що це? Це зовсім не зв'язано з склом, не з вольногірським. Може, щось трошечки розкажете? Я, будучи на Новоїнському горно комбінаті, мав честь познайомитися з таким чоловіком. С Николаем, с Николаем Ивановичем Кучерским. Mm -hmm. Это герой Узбекистана. Это генеральный директор Новоинского горно-металлургического комбината. Сейчас, может, желтоводцы много сгадывают, ветераны особенно, на войне, свою работу там. Была поставлена очень интересная, очень сложная задача. Карьер Мурунтау, где велась интенсивная добыча, его глубина... На тот момент доходило к 500, к 500 метров. И была проблема огромная, это огромная горная, огромный большой объем горной массы, который из этого карьера необходимо было э, вывести, переработать. Был построен в карьере Мурунтау, был построен конвейер с углом наклона 37 градусов длиной 270 метров и с производительностью 18 миллионов тонн годовой. Этот проект был успешно запущен в 2010 году. Он на сегодняшний момент работает. И я, еще группа как бы специалистов, которые принимали участие в этом проекте, были награждены этим почетным, э, почетным знаком. Поэтому я могу с гордостью сказать, что я могу тоже вважати себе немножечко горняком. А тепер трошечки про політику. Люди зараз, мабуть, дивлячись нас з вами, цікавляться, з якої партії ви, від якої партії. Розуміло, що ви по мажоритарному округу йдете сам по собі. Але у вас є якісь політичні погляди, може, ви знаходитесь в якійсь партії, От в якій цікаво, просто питання. Я з 2006 року був 2006 року я був членом. Партии Батьковщина. Я э, на сегодняшний момент являюсь депутатом областного совета и был депутатом областного совета предыдущего созыва. Вид Батьковщины? Вид Батьковщины, да. Э, почему на сегодняшний момент я, э, я сегодня баллотируюсь как самовыдвиженец? Я хочу на сегодняшний момент иметь одни обязательства исключительно перед моими избирателями. Я не хочу, чтобы те или иные догмы, партийная программа мешали мне исполнять функции депутата. Что сегодня больше всего волнует людей? Люди сегодня больше всего хотят мира. Я э ну, не мог и не могу смотреть спокойно на ситуацию, которая сегодня у нас происходит на Донбассе. Я, Это важко дивиться. Да, я был, я много раз туда ездил, я ездил туда, не просто передавал нашим солдатам помощь, я и приезжал туда, я лично туда приезжал, я... И вот как во время одной из поездок, когда мы сразу после освобождения горы Карачун, сидели с комбатом, фамилия его Гуменюк, вот, мы, у нас с ним состоялся, он, знаете, это, наверное, наверное таких, такими людьми мы должны гордиться, потому что человек прошел Афганистан, человек прошел горячие точки Советского Союза, и человек будучи на пенсии, добровольно пошел для того, чтобы учить. Он мне сказал, что, говорит, Олег, я пришел сюда, мне говорит, в этой жизни ничего не надо, но я пришел сюда воевать, чтобы мои дети жили в хорошей стране. И он говорит, Олег, мы-то здесь свой долг выполним, но когда мы выполним здесь, мы придем домой и спросим, а что в то время, когда люди здесь воевали, для нас и для страны сделали в тылу? Я, к сожалению, ровно через две недели пуля снайпера настигла этого человека под Дебальцева. Мы должны остановить эту войну, для того, чтобы у нас на Земле был мир.